Всем привет! И сегодня мы посмотрим: стучит, гремит, дверь откроет и сердце успокоит. Здесь не надо загадывать каких-то конкретных событий, вы просто загадываете себя любимую или любимого, можете назвать по имени вслух или про себя. К примеру, что у меня такую-то, такую-то ждет, что у меня стучит, что гремит, что дверь откроет, а что сердце успокоит. Так, но это те события в любом случае, которые будут вот-вот-вот в ближайшем будущем. Конечно, я благодарю всех тех, кто подписался на мой канал, кто оставляет комментарии, ставит лайки. Я вам крайне благодарна и признательна. Но для тех, кто еще не успел подписаться, нажимайте на красную кнопочку и на колокольчик, чтобы вовремя получать уведомления о новых видео. Оп. Итак, первое. Стучит. Угу. А стучит для кого-то выпивка, когда вы будете в состоянии веселья, радости, и когда все тревоги и заботы отступают назад. Здесь у нас показано, что человечек просто наслаждается тем, что есть, да, то есть какие-то тревоги он просто убирает в сторону. Но если мы берем в классике эту карту, все-таки это некого рода такое иллюзорное состояние, да, то есть когда мы чрезмерно мечтаем, оторваны от реальности, где-то в облаках. Да, порой эмоционально, конечно, получить разгрузку в виде того, чтобы там выпить, отдохнуть, это далеко неплохо, да, то есть помечтать далеко неплохо. Но главное здесь не переборщить, не должно быть ничего такого лишнего. Давайте добавим. Угу. Так, смотрите. Если мы берем, да, то есть стучит, вот, пожалуйста, состояние выпивки. И опять же у нас идет подтверждение тому, что да, будет весело, интересно, ярко, прекрасно, да, то есть вы забудете обо всех заботах, тревогах, у вас будет прекрасное позитивное настроение, но смотрите, чтобы с утра не было вам плохо. Также следите там за кошельками, чтобы ничего не выпало, не пропало, да, то есть либо случайно там что-то не смахнуть, не разбить и так далее. Для кого-то это момент, если мы берем более глобально, да, то есть когда мы находимся в состоянии иллюзорности, да, то есть и у нас действительно наша полоса везения, она открыта, и бери, да только пользуйся, да, то есть для того, чтобы что-то реализовать, надо не только мечтать, надо делать, и тогда все получится, тогда действительно все будет хорошо. Если это будут одни мечтания, но не будет действий, то вы вот эту свою полосу удачи, счастья и радости как-то немного, ну, простите, профукаете, да, то есть когда все возможности, которые вы могли бы реализовать, они не реализуются. Для кого-то все-таки, как ни крути, да, то есть идет момент того, что вот вы мечтаете, все-таки взялись, да, за дело, сделали, да, то есть, но будут рядом какие-то личности, я бы сказала, мышки, крысы, да, то есть, которые будут злоязычничать, либо вообще пытаться по мелочи, да, то есть, как-то вот напакостить, ставить палочки в колеса, то есть, вот здесь вот будьте аккуратны. Кстати, смотрите, все-таки по карте мыши иногда у меня и проходили, да, то есть, такие грязные разговоры, когда вы никого не трогаете, просто наслаждаетесь, но потом какая-нибудь гадость, какая-нибудь пакость, крысеныш какой-то, какие-то гадости, да, и говорит. То есть вот здесь очень аккуратно, чтобы никто про вас никаких слухов не пускал. Да, ну по факту вам это никак не навредит, но лучше, чтобы такого не было. Так, дальше. Гремит у нас. Что у нас гремит? Так, а гремит у нас туз пентаклей. Это какие-то шансы, возможности, которыми главное воспользоваться, главное, чтобы взяться за дело. Кстати, у меня зачастую туз пентаклей именно отыгрывается почему-то как частный дом, да, то есть либо это желание приобрести частный дом, да, то есть либо если вы в нем живете, это как вот наваждение такого порядка, уюта, да, то есть вот что-то в этом контексте. Опять же, смотрите, когда нам дается шанс, да, то есть вот как вот здесь, да, то есть у нас состояние иллюзорности, мы кайфуем, но мало прилагаем усилий, главное собраться и сделать. Также и здесь шанс есть, только воспользуйся. Кстати, у кого-то это вот, если вот так вот читать, да, идет шанс на реализацию какой-то мечты вашей, к которой вы стремились.
Так, хорошо, с чем эти шансы будут связаны-то? С заикоренением, стабильностью, с тем, чтобы что-то в вашей жизни устаканилось и стало стабильным, если у вас были какие-то вот моменты такие раздраенности, неспокойности для кого-то, да, то есть это шанс открыть что-то новое, которое вас приведет к стабильности. Мгм. Так, ну смотрите, могу сказать, что вариант далеко не плохой. Главное вам им воспользоваться. Все-таки по карте Луна вы можете как тревожиться, беспокоиться, а надо оно мне или не надо, а хочу, не хочу, а приведет ли это к лучшему, а может быть нет. Да, то есть вот эти сомнения, их убирайте. Для кого-то это могут быть такие внутренние метания по настроению, да, то есть то хочу, то не хочу. Кстати, есть такой еще вот здесь вариант, да, то есть здесь якорь показан такой уже, ну, заякоренелый, да, то есть и если у вас было, ну, чрезмерно все рутинно, да, то есть чрезмерно все было тоскливо, вот у вас есть шанс, возможность изменить все, да, то есть переменить, вырваться из этой рутинности, вырваться из этого застоя. Главное не бояться новизны, главное идти, двигаться, и тогда у вас все получится. Да, тревоги, сомнения, несомненно, они присутствуют у нас у всех, но они не должны тормозить. Для кого-то, кстати, по карте Луна это могут быть как перемены настроения, да, то есть то так, то так. Хорошо, дальше. Дверь откроет. И дверь вам откроет работа, дела. То есть, если вы будете двигаться, если вы будете, опять же, прилагать усердие, усилия, все будет действительно хорошо, классно и замечательно. Для кого-то это действительно подписание каких-то бумаг, договоренности. Притом договоренности выгодные для двух сторон. Здесь оба рады, оба счастливы, да, то есть, и опять же, у кого-то это может быть улучшение финансового состояния. Если, к примеру, у вас не было работы, это может быть устройство на работу, да, то есть либо подписание каких-то выгодных контрактов для вас. Угу. Ну, смотрите, да, действительно, для кого-то это очень весомое подписание бумаг, связанное с работой либо с делами. Притом все здесь четко, ясно, без всяких подводных камней, да, то есть это то, что действительно вас выводит вот на какой-то новый уровень. Так. Угу. И, кстати, если вы это сделаете, это будет очень мудрым решением, да, то есть все-таки в карте в колоде Ленорман есть совы, есть птицы, да, то есть для меня птица это такой пустой трёп, а совы это какие-то все-таки философские мудрые разговоры, да, то есть и вот здесь, прежде чем подписать вот это все, да, то есть вы будете с кем-то, возможно, советоваться, может быть, после того, как вы уже подписали, да, то есть вы изучаете какую-то информацию, опять же, с кем-то советуетесь, скажем, получаете то, что вам необходимо. Либо это вот, ну, скажем так, вот вы подписали этот контракт, и он вас связывает с этим человеком, вы постоянно с ним как на связи, да, то есть постоянно ведутся какие-то диалоги. Но в любом случае дверь нам открывают какие-то дела, работа, труды, усердие. Притом, несмотря вот здесь на ваши тревоги все, да, то есть это все четко, это все ясно, это все прозрачно, это без подводных камней, да, то есть вот здесь вот эта карта тогда будет абсолютно безосновательно. Так, ну и в итоге сердце-то успокоится. Чем у нас? А сердце у нас успокоится. Смотрите, 7 мечей, да, то есть, ну, во-первых, вы можете как-то хитрым образом привлечь внимание других людей по отношению к себе, и это будет крайне хорошо. Кроме того, если вы хотите кому-то, ну, простите, да, то есть запудрить мозги, у вас это на самом деле получится. Если вам надо чего-то достичь, можно пользоваться какими-то небольшими хитрыми методами, но при этом всем, да, то есть это не классическая колода, да, то есть сам по себе он не пытается никого обмануть, он честно выполняет свою работу здесь, в данном случае, но вокруг есть те люди, лица, которые будут пытаться, да, то есть пока вы там смотрите на ювелирную работу, да, то есть на какие-то чудеса, которые совершает один человек, либо вы их можете совершать, а другой из-под тишка будет стараться что-нибудь вытащить, стащить, опять же, это может быть как напрямую что-то, скажем, такое ощутимое
ощутимое, да, то есть там за кошельками, карманами следите. Также это может быть там и в виде информации, либо это как может кто-то про вас, за вами наблюдать, да, то есть и собирать информацию того, что вы делаете, как вы приходите, да, то есть к тому или иному моменту удачи, успеха. Так, ну и давайте добавим. Угу. Угу. Так, ну, смотрите. Могу сказать, что те люди, лица, которые были хитрые, да, то есть которые, скажем так, пытались вам запудрить мозги, либо пытались обманывать, хитрить, юлить, вы их всех увидите, распознаете. Ваши симпатии к ним сразу растворятся. Здесь уже идет такой завядший букет, да, то есть и все, то, что не нужно, то, что обманчиво, все, что ложно, вы это хороните. И давайте не забывать, сердце успокоится чем? Сердце успокаивается тем, что у вас отживает себя все негативное, все отрицательное. Вы это просто перечеркиваете и убираете напрочь из жизни. Кроме того, в данной колоде Ленорман есть две карты гроб, да, то есть одна вот такая, один вот такой, скажем, деревянный, да, то есть, ну, как бы не отесанный сильно, а вторая карта гроб здесь такая более благородная, изящная, да, то есть там такой богатый гроб. То есть то, что вы выкинете из жизни по данной карте, это что-то, ну, скажем так, не особо-то и ценное, не особо вам это и надо было. Ну что ж, могу сказать, что в принципе расклад у нас получился очень интересный. Конечно, я вам всем желаю, чтобы у вас все было хорошо и замечательно. Пока-пока, до новых встреч!